Какой меня ветер занес в Херсонес? На многое пала завеса, но греческой глины могучий замес удался во славу Зевеса. Кузнечики славы обжили полынь, и здесь не заплачут пастужи, кто полон видений бесстыжих богинь и верен печали пастушьей. А нас к этим скалам прибила тоска, трубила бессонница хрипло, но здешняя глина настолько веска, что к ней наше горе прилипло. Нам город явился из царства цикад, из желтой ракушечьей пыли, чтоб мы в нем, как в детстве, брели наугад и нежно друг друга любили. Подводные травы хранят в себе йод, упавшие храмы не хмуры, и лира у моря для мудрых поет про гибель великой культуры. В изысканной бухте кончалась одна из сказок троянского цикла, и сладкие руки ласкала волна, как той, что из пены возникла. И в прахе открытом все виделись мне дворы с миндалем и сиренью. Давайте ж учиться у желтых камней молчанию мечты и смирению. Да будут нам сниться воскресные сны про край, чья душа синеока, где днище давилин незримо красны от гроздей истлевшего сока.